Всем привет! Очередная посылочка из Китая. Это у нас на распаковке будет мультитул. Вот. Он самый такой вот маленький, вот. Ну, небольшой. Посмотрим сейчас какой. Тут он. Мешок китайцы молодцы положили. В общем, коротко о доставке. Доставка была 2 недели, отслеживалась. Все. Получили на почте, сейчас скрываем. Ножик вообще резать не хочет. Вот. Мультитул, зато пакет вот такой вот. Так, вот он мультитул. Ну, как всегда. У нас почта его безбожно бросает. Ну, хоть тут коробка плотная вон какая. Так что... Вот. Вот как видите. Вот, мини. Pliers мультитул. 9 в одном. Мартен какой-то. В общем, как я сказал, доставка была ровно 2 недели. Вот, отслеживалось все. Ну, довольно-таки неплохой. Вот, смотрите. Вот чисто карманный вариант. Вот здесь карабинчик, что можно его пристегивать к чему-нибудь, даже хоть к этому самому, хоть к брюкам. Вот. Что у нас здесь есть? Так, разбираем. Вот, смотрим. О, плоскогубчики такие вот. О. Подпружиненная. Пружинка стоит. Подпружиненная. На плоскогубчиках тут он есть. Этот. Что можно, вот, как видите, да? Кусать. Эту самую проволоку можно. Тут что-то это. Ну, ничего такое. Такие вот. Вот здесь. Типа пилочки или как наждачка или что там можно. Ногти, например, подточить. Вот. Также что у нас здесь есть? Вот я даже не знаю, для чего это. Если кому кто знает, напишите мне в комментариях. Так, что у нас здесь есть? Нож. А ничего такой, остренький. Ничего такой. Ну, что-то режет. Вот. И что у нас здесь есть? А, и пилка. Кстати, тоже острая. Такая вот. Остренькая, ничего себе. Капец. Угу. Острая. Вот. А, что еще есть здесь? Ага, сейчас вот это закроем. Ну так, где-то что-то, как вот даже если же говорю, в карман кинуть, может что-то где-то как-то пригодится. Тем более его брали мы по скидке. Он что-то обошелся, я не помню, там что-то около 4 долларов. 4 доллара. Вот еще есть открывашка для этого самого, для бутылок. И смотрите, что интересно, вот, крестообразная отвертка. Вот это вот на конце. То есть тоже интересный момент. Можно, например, что-нибудь прикрутить, открутить. Вот. Как отвертка. Брать его и работать. Тоже хорошо. Ну, что самое интересное, вот это вот плоскогубчики хорошие здесь вообще. Ну, вот такой вот мультитул был у нас на распаковке. Кому понравилось видео, ставьте лайк. Ссылки на этого продавца будут под видео. Смотрите в описании. Вот, ну, он еще в масле весь смазан. Ну, в общем, хорошая штука. Мне нравится за такую цену. Вот, такой вот мультитул. Даже вот это. Тут металл какой-то с алюмин. А вот для чего вот эти вот тут
Пилочка. Я не пойму, не пилочка или что это такое, или как оно. Что вот это вот. Вот что оно вот это вот. Я даже и не знаю, что это такое. Ну никак же ж его не открыть. И тут оно, ну для чего? Кто его знает. Ну, тоже подскажите, для чего оно. Может быть, кто знает. Вот для чего вот это вот наждачечка, типа как надфилек, не могу понять. Вот. И вот для чего вот эти вот? Может, какие-то упоры чего-то. Ну, все в масле еще. В общем, вот такой вот мультитул у нас был на распаковке. Все, всем пока.